Молчи. Сегодня день закрытий. Дверей, сердец. Не сбудемся уже. Ты чувствуешь, как нету больше нити, тянущейся к тебе, моей душе. Я чувствую, как наступает сумрак. Стремительно за ним приходит мрак. Представь ребенка. У него рисунок, но ты не разглядишь его никак. Карандаши шуршали по бумаге. Свет вел ладошку юного творца. Я рисовала солнце, море, маки и верила, что нет листку конца. И верила, что нет финала детству, что нет людей, способных обижать, что ночи нет, что просто мама жестом руки своей велит мне лечь в кровать, что сон — игра, что завтра дорисую зверей, дворцы, волшебников, людей. Зверей, дворцы, волшебников, людей, планеты, горы, речки, тишь лесную, пока своих не сбывшихся детей. Но ночь пришла, и осень, и взросление. И ты пришел, но не увидел свет, а на рисунке разбегались тени двух самых близких некогда планет.